Ну, это опять же, как и последнее заседание Совета Безопасности ООН в отношении Украины, это однозначно поддержка позиции Украины со стороны всех членов, кроме, кроме России. Поэтому это однозначный провал, мне кажется, для России. Они, видимо, спекулировали, что E, e, можно это по-другому как-то повернуть. И я думаю, это, это тоже... Хотел выражение. представить это повстанием э, e, да. народных да. масс, и Россия здатна ввести миротворчий контингент. Ну, я не знаю, чего... Миротворчая именно, операция. Чего, чего именно они ждали? Они ждали просто выйти как бы с инициативой, пойти в наступление, как бы задать э, задать агенту, как бы о чем будут говорить, это не удалось. Я думаю, тоже тут наблюдается такой феномен, что российское политическое руководство и дипломатия, она уже становится жертвой собственной пропаганды. То есть они начинают верить в то, что им рассказывают российские средства массовой информации. Такое тоже наблюдалось в последние годы стран Советского Блока, что вот руководство стран Советского Блока оно верило в то, что говорилось в средствах массовой информации информации или, скорее, нужно сказать, средства массовой пропаганды э, э, восточноевропейских э, коммунистических э, стран. Э, ну и я я только так себе могу это объяснить, потому что это полный провал и зачем это нужно было России не совсем понятно.